В региональном отделении «Единой России» сегодня наградили волонтеров федерального проекта «Мы вместе», людей, которые откликнулись на призывы о помощи в сложный для республики период первой волны коронавируса. Весной медики столкнулись с серьезным дефицитом средств индивидуальной защиты, а многие пожилые в условиях самоизоляции, по сути, оказались полностью отрезанными от внешнего мира. Серьезную поддержку оказали добровольцы, представители общественных организаций, депутаты, предприниматели и рядовые граждане. О некоторых из них Алексей Корчма. Рабочий день Виктора Лапина начинался с 9 утра и оканчивался в 9 вечера. Ежедневно за рулем своей машины он наматывал по 300 километров. По звонку привозил на дом еду, корм для животных, средства гигиены. Пациентам больниц, зарядки для телефонов или настольные игры. Исполнял даже самые капризные заказы. Бабушка одна попросила селедочку. Виктор, привези, пожалуйста, селедочку свежую. Очень хочется соленого, да, селедочки. Ну, так, ну, как-то смешно, но бабушка захотела селедочку. Она же потом позвонила и говорит, уже, говорю, хочу тортик матчо найди. Говорю, очень дорогой, нет, сколько-либо не стоило, очень хочу этот торт. Волонтерский центр по оказанию помощи гражданам сформировали 23 марта, когда в стране уже действовал жесткий локдаун. По телефону горячей линии операторы принимали звонки и направляли волонтеров на конкретный адрес. С того времени было обработано свыше 5500 заявок. Я хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто, собственно, поддержал волонтерский центр своей работой и своим участием в тех мероприятиях, которые были. Это и доставка продуктов питания, это и покупка, доставка лекарств пожилым, тем, кто действительно решил в то время и сейчас самоизолироваться. Волонтеры в городах и районах Коми работали с полной отдачей, зачастую в ущерб своему личному времени. Особо отличились добровольческие центры в Воркуте, Ухте, Сосногорске, Печоре, Усть-Вымском, Карткировском, Усть-Куломском районах Коми. Я не хочу сказать, что Печора там была хуже или лучше. Как и везде, в Печоре были проблемы свои. Изначально не хватало и средств защиты, не хватало и аппаратов вентиляции легких. Очень большая нагрузка легла на врачей. Вот. И поэтому мы, естественно, дело не оставили в стороне, подключились и уже все силы приложили к тому, чтобы в это трудное время помочь гражданам. Одни шили маски, другие закупали бытовую технику и передавали врачам. Активно откликнулись депутаты регионального госсовета. А партия «Единая Россия» в рамках акции «Спасибо врачам» помимо прочего передала медучреждениям 2 новых легковых автомобиля. Всегда в такие моменты трудные кто-то должен первый взять на себя какую-то ответственность и расшевелить общество. Что и было сделано. Фактически партия «Единая Россия», одна из всех политических партий, была занята вот именно этой работой у нас в регионе, это точно. И, естественно, к этой работе мгновенно подключились и другие общественные организации. Были и другие центры, которые тоже, естественно, взяли на себя роль организатора. Это и органы исполнительной власти в лице социальной службы, и ОНФ, наш партнер. Фактически можно сказать, что те неравнодушные и ответственные общественные организации, значит, все фактически одновременно взяли на себя ответственность создания системы помощи. Самых активных волонтеров федерального проекта «Мы вместе» наградили медалями от президента страны. От ЦИК «Единой России» и Коми регионального отделения добровольцам вручили грамоты и благодарственные письма. В партии особо подчеркивают, что на этом работа не останавливается. Колл-центр продолжает принимать заявки. Номера телефонов размещены на сайте проекта «Мы вместе». Алексей Корчма, Олег Юшков, телеканал Юрган.